Ісус Христос перед Вознесінням на Небо залишив своїм послідовникам важливе завдання. Про це ми читаємо у Євангелії від Марка у 16 розділі, ось що і казав він до них: Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте: хто увірує і хреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі, у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь. Помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Основуючись на цьому в церкві Царство Боже ще з кінця 90-х років діє служіння зцілення і звільнення, головним завданням якого є служіння і прославлення Духа Святого. Формулою служіння зцілення і звільнення написано в Євангелії від Матвія в четвертому розділі. 23, 24 вірші. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. что я молюсь тебе, Отец, не только за апостолов, но и за тех, кто уверует в меня по слову апостолов. И мы будем все едины. Как ты очень мне, я в тебе, и они в нас, да все будем совершены воедино. И когда все случилось, когда Дух Святой пришел на землю, и когда для тебя, для меня лично пришла Пятидесятница, и когда ты лично покаялся, потому что Иисус сказал, покайтесь, и приблизилось Царство Божие. И когда до тебя дошло, это тебе Дух сказал, и мне это Дух сказал. И я думаю, это скажет каждому, кто слушает сейчас меня, если это слушают там, где-то, в домах своих, если кто-то еще слушает или смотрит, и если Дух Святой коснется, то покаяться и в грехах. Покаяться. Обязательно покаяться и покаялись. И когда покаялись, попросили, чтобы Дух Святой сошел. В день Пятидесятницы. И так родилась церковь. Поэтому сегодня мы презентуем с вами вот это служение. Служение Духа Святого. В этой церкви Царство Божие, где покаявшихся столько людей, столько принявших Иисуса в свое сердце, кто-то крещение Духом Святым, а Дух Святой просто Никола... Пророчец где-то там, в стороне. Вот он тебе тут пророчит, он тебе скажет, потому что есть такой дух каждый. Есть дары. Слово знания. Очень многие видят, видят ангелов, видят духовный мир, видят бесов и видят добрых ангелов, божьих ангелов. Это есть такие дары. Дары слова знания, дары мудрости, слова мудрости, дары развлечения. И есть вообще шикарные дары, чудотворение, да, да, дар да веры, дар исцеления. Вот с какими дарами пришел Дух Святой на эту землю. И когда это случилось, когда это случилось, тогда верующие, объединившись в церковь, должны совершать то, что Господь и сказал. А Господь перед самым своим вознесением написано в Марка 16, 16 глава там написано, что идите, написано и у Матфея, и написано, да во всех Евангелиях написано, идите научите все народы, крестя его имя, отца и сына, и святого духа. А у верующих написано в Марка 16, вот сопровождает, у верующих, не тех, кто проповедует только на кафедре, да, там, еще где-нибудь, а всех, такие знамения. Будете говорить на иных языках. Аминь. Говорите. Слава Богу. Поднимите руки. Кто говорит. Аминь. Все говорят. Дальше. Именем моим будете изгонять песок. Изгоняем песок на этом служении? Изгоняем. Поднимите руки, кто это делает. Делают некоторые. Слава Богу. Возложите руки на больных и будут здоровы. Кто это делает? Все это делают. На этом служении это делают все. Во имя Иисуса. И это прекрасно. Потому что исполнять волю Божью – это самое главное, для чего мы призваны на эту землю. Не просто себе где-то там любить, верить, а делать то, что повелит нам Господь. Поэтому это вот служение. Мы презентуем сегодня. Служение. любит делать. Иисус Он всегда исцелял, Он и сегодня исцеляет через своих служителей Духом Святым. Тут Дух Святой Господь творящий. К сожалению, очень многие христиане думают только об исцелении. И причем любым путем. Они ходят по всяким колдунам, экстрасенсам, знахарям, целителям. Большие деньги отдают что получает в результате? Может, какое-то на пару дней освобождение, то есть исцеление получает? Может быть. Может быть. Но зато души свои очень часто приходит погуба на души. Потому что дьявол пришел украсть, убить, погубить. И все, что делают так называемые целители за деньги, это не божье. потому что Господь сказал, дар получили, дар если это за деньги, это уже не Божье. Это уже то, что может оказаться решающим в жизни каждого человека. Можно исцелить ногу, ногу, даже от рака исцелиться, но душу свою погубить, ибо он приходит украсть, я убить и душу погубить. Поэтому, если есть, не дай Бог, если есть уже в жизни, я сейчас обращаюсь к тем людям, которые слушают за Если не дай бог, уже есть такие случаи, когда вы обращаемся к знахарям, к колдунам, к гадам, ко всякого рода целителям. Если есть уже это, надо немедленно покаяться. Потому что вы на себя уже навлекли проклятие. Бог сказал, что Он только Бог, единый Бог. Единый посредник между Богом и человеком – это только Иисус Христос. Бог не меняется, Он пришел, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Он пришел, Он исцеляет и сегодня, но это делает Бог, Он делает это без, как это сказать, бескорыстно. Ему радостно исцелять людей, Он хочет, чтобы люди были здоровы и красивы, но чтобы они были, самое главное, спасенные. Можно исцелиться, как Иисус говорит, зачем тебе с двумя руками идти в преисподнюю? Ты исцелишь это, убери эту руку, если она тебя соблазняет. Если эта рука соблазняет тебя, и ты идешь к колдуну, то ты не обращай на нее внимания, ты иди в церковь, там тебе помогут. Если твоя нога так болит, что ты идешь к каким-то экстрасенсам, то забудь про эту ногу. А иди в церковь, иди к Богу. И если ты уже пошел не туда, куда надо, немедленно покайся. Немедленно сбрось тебя, отрекись от этих дьявольской помощи которые ты уже получил. Потому что это очень опасно. Зачем тебе ходить проклятым? Да еще навести проклятие на своих детей, потому что Бог Бог ревнитель. Он наказывает за вину родителей детей до третьего, четвертого поколения в этом свете. Поэтому я сейчас буквально двумя словами как бы поведу в этой молитве. Вы тоже это имеете. А вы, кому это надо, покайтесь просто. Скажите такие слова. Отец Небесный. Во имя Иисуса я каюсь перед тобой. Прости меня за то, что я не тебе верю. ненавидит колдунов и чародеев. Он ненавидит этих целителей, которым он не поручал свой народ исцелять. Он поручил это телу своему, Христовому телу, церкви это делать. Прости меня, Господи, я просто этого не знал. Я просто нечаянно пошел туда, куда мне не надо. Я отрекаюсь от всякой связи с экстрасенсами, с колдунами, с чародеями, со всеми, кто пытался мне помочь. И в результате я, может быть, еще получил еще больше обвал всяких болезней, и не только телесных, но, может, и душу загубил. Прости меня, Господи, за это. Прими мое покаяние. Исцели ты меня. Исцели мою душу. Я всем сердцем верю, что Сын Божий, Иисус Христос, пришел на эту землю для того, чтобы спасти меня. И я сейчас исповедую это своими устами. Я верю всем сердцем, что Господь Иисус воскрес. Я исповедую Его своим Господом. Я исповедую Его своим Спасителем, Исцелителем. Он мой Господь. И я больше не завишу ни от каких других. Тех, кто подделывается под Него. Во имя Иисуса. И я прошу Тебя, дай мне Твоего Духа Святого, Отец. Пошли Его мне. Дух Святой, Господь Сотворящий. Я ожидаю Тебя. Я ожидаю, что ты придешь ко мне, очистишь меня, наставишь меня, будущее мне возвестишь. Ты, а не какие-то там колдуны. Я верю в это, Господи. И я славлю тебя, Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Оскільки християни є учнями Ісуса Христа, то й сьогодні вони повинні продовжувати виконувати Господні настанови. І надалі вони мають давати можливість Духові Святому діяти через них та здійснювати чудеса звільнення від хвороб і залежностей в людському житті. Тому, що четверга. У церкві Царство Боже проводяться служіння зцілення і звільнення з незмінними компонентами прославлення, проповіді, помазання та молитви за зцілення і очищення, наповнення миром. У квітні 2011 року в церкві було проведено марафон загальноцерковних служінь зцілення та звільнення, на яких були запрошені люди з усього міста. Десятки людей впродовж трьох недільних служінь отримали звільнення від залежностей, очищення від хвороб, прийняли мир і благодать у свої серця, віддавши проблеми і страхи Богу. Живи Біблію в своєму житті. Дивіться нову телепрограму Відкрита Біблія Щочетверга о 22.05.